Всем привет! Вас приветствуют Людмила Чемерис и Лариса Кравчук. Мы кармологи, и не только кармологи, но сегодня будет тема касаться четко кармологии. И, Лариса, я тебе хочу предоставить слово. Какой же цикл наших видео мы начинаем сегодня? Так, дякую, витаю. Мы сегодня начинаем цикл, так бы мовити, раскрытия характеристик Всіх алмазів, да, на яких побудована матриця долі, яку ми можемо розвернути в будь-якому так би мовити, ракурсі в будь-якій сфері життя і можна по по матриці долі, можна знаєте, GPS, прокласти собі gps навігатор, такий на да? і сьогодні ми починаємо з першого алмазу душі: це енергія мага. Чарівника і чудотворця. Хто ж це такі люди? А це люди, які народилися або 1 числа будь-якого місяця, або в січні. І от саме сьогодні цей перший аркан ми будемо, так, так би мовити, розкривати розкривати вам таємниці. А хто ж це за люди такі, да, Людочка? Да, и посмотрите наше видео, потому что в конце видео вы поймете, почему эти люди не способны идти на компромиссы. Вот что важный момент. Мы вам расскажем, почему такое происходит. Также вы сможете узнать почему эти люди не уверены в себе. Знаете, ведь разные даты рождения обуславливают разную неуверенность в себе. Есть какие-то общие черты, но есть характерные именно для этих людей. А также мы вам покажем, что эти люди могут быть, кем бы вы подумали на минуточку, ловкачами, мошенниками. Конечно, не все, безусловно. Но почему именно они могут такими быть? Мы эту тему хорошо раскроем. А также у нас будет бонус, потому что для этих людей есть определенные кармические задачи. И как бонус мы вам об этом расскажем. Итак, Лариса, давай начинать раскрывать первую нашу тему. Почему эти люди не способны? Напоминаю, те, кто родился 1 числа, вдруг вы уже забыли, <слушали> прослушали первые 5 минут. Кто родился 1 числа любого месяца или в январе месяце, почему они не могут идти на компромиссы? Чому? Е, так, дійсно, е, я підтверджую це, бо в мене син народився першого числа, <гум> він точно такий. І в мене є клієнти першого числа народжені, і в январі, да, в січні народжені теж. Вони дійсно такі вони не можуть йти на компроміси через те, що в них дуже, дуже, дуже завишена оце, знаєте, самооцінка, в них дуже роздуте его, я б навіть сказала. Да? Вони думають, що тільки вони праві, а всі остальні ні. І їм довести протилежне просто неможливо. неможливо. Це люди, ну прямо знаєте, коли е, е, тільки ти правильно думаєш, тільки ти правильно вирішуєш, тільки ти правильно бачиш ситуацію. І е, е, от одинички вони дуже часто, от коли мінусові прояви, да, вони не здатні навіть почути іншу думку. Не, не, не те, щоб прийняти їх, навіть почути не здатні, Да? І оце такий дуже великий такий нюанс, можна сказати, да? який впливає на взагалі, я би сказала, на. Спілкування в целом этой да одиночек с окружающими людьми. Да, даже сами с собой они так говорят, мне здается. Да, интересно. А, ты очень интересно рассказала про это. Знаешь, это действительно, прослушав тебя, можно понять почему. То есть мы очень часто воспринимаем человека рядом, исходя из того, какой ты есть. Не часто это вообще стандартная схема в психологии. Ты его видишь, то есть отзывается внутри у тебя то, компози... что с ним на одной волне. Вот. А если что-то другое тебе непонятно, и благодаря этому вы сможете понять, почему этот человек рядом такой. Он неплохой, нет, он просто другой, и это надо хорошо понимать. Вторым пунктом я вам обещала, что мы расскажем, почему у некоторых людей этих бывает абсолютная неуверенность в себе. Или же так да, как Лариса сказала, та часть у них присутствует в огромном количестве, а внутренняя темная сторона, что такое внутренняя темная сторона? Это то, что их раздражает. Была у меня одна, ну скажем, клиентка, или скажем так, знакомая, да, вот, которую просто бесили все другие, которые не соответствовали, вот, знаете, их, я сейчас, сейчас скажу, почему, но вот они их просто бесили, а по сути как только чувствовал, что тот важнее, на него больше внимания, все, он начинает в позу становиться, что такое меня обидели, а всем непонятно, чего же обидели, а вот почему оказывается. Значит, вот эта вот неуверенность внутренней себе, это подавляется, понимаете, темная сторона, и ты ему скажешь, что не уверен в себе, он даже сам не может в себе это признать, но вот какая-то вот эта вот знаете, сразу понять, если тебя бесит что-то в другом, вот, то это у тебя есть, это твоя темная сторона, просто ты ее отрицаешь, потому что нас воспитывали все быть хорошими, примерными, да, вот, и как то я уверенный в себе, а внутри то если глубоко копнуть, если с этим разобраться или на консультацию придите, разберетесь, что реально вас подталкивает к такому поведению именно ваше внутреннее неуверенность, а уверенность это определенные правила, которые можно нарабатывать. Поэтому я приглашаю вас и Кларися, кто вам ближе, да, Кларися или ко мне на консультацию, мы поможем вам разобраться с собой и приобрести вот ту уверенность, которая поможет вам в жизни. И Третий вопрос, на который я говорила, что мы ответим, почему эти люди могут быть злоумышленниками, могут быть мошенниками. Лариса, ответь, пожалуйста, почему они могут? Знаете, это очень интересные люди, потому что они могут магическим, прямо, в прямом смысле слова, магическим способом, то есть своим менталом, своим даже намером, Створювати е, навколо себе таку ауру, коли е, все відбувається по їхньому сценарію. Да? Тобто вони можуть навіть гіпнотично навіювати іншим людям свої переконання. Да? Вони ж лідери, да? одиничка, це ж як лідери. Е, от, така в них є властивість вроджена, підкреслюю да? мах і, і, і чародій, чудотворець. Да? Тобто, він е, Чи вона навіть не усвідомлено діють на інших людей от, своїм. Енергетичним таким наміром, Да? тобто люди можуть говорити і, знаєте, як навіювати іншим людям що завгодно. І отут уже да, яка там всередині так сказати, наповнення, да, якщо людина правильно підкреслює, ну, верніше так підтримує. Правильність, да, закони світобудови, розуміє, що звідки береться, да, оці причинно наслідкові зв'язки, розуміє. То вона буде контролювати цей процес. Да, і вона буде ну, якби, відповідно до оцих навіть законів, які ми, до речі, от в попередніх передачах да, в ефірах вірніше говорили. Да, Порядок підтримує, так би мовити, порядок світобудови. Але якщо людина така собі дуже хитренька, то вона все навіє іншим і вона буде користуватися цією своєю властивістю, що люди вірять, слухають ідуть за цією людиною, і вона буде цим користуватися в якби в негативному аспекті. Тобто вона може обманювати, хитрити, маніпулювати. І це буде їй легко сходити з рук, розумієте, і тут треба бути дуже обережним і розуміти, що якщо ви відчуваєте, що прямо от магнетично людина на вас впливає, що все, що вона скаже, ви прямо да, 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 хлопаєте в долоні, все підтримуєте, будьте обережні. Слушай, ты так хорошо рассказывала, что я, наверное, от, уд вот, от удовольствия рот открыла, даже не фиксировала, как было интересно, слушала с таким удовольствием, это реально очень интересно, вот, и на все эти три вопроса, которые я говорила, вначале мы вам дали ответ, если вам что-то непонятно, задавайте в комментариях, что же вас именно еще не до конца понятно, возможно, вы такой человек, то вам надо, знаете, это называется личностный рост, проработать все свои качества. И если вы отрицаете, да, я родилась в январе, но я совсем не такая, о, приехали, называется. Вот, оно-то как раз и есть. Чем больше мне доказывает, недавно вот женщина сказала, я говорю, о, ну, она задала вопрос, я говорю, ты знаешь, это, наверное, все-таки родительская программа. Я родители уже проработала! Вот сразу же, чтобы вы понимали, как только человек агрессивно воспринимает ваши слова, значит, ничего там не проработано, там еще можно копаться, копаться и копаться и докопаться реально до того, когда вы спокойно будете на это реагировать. Да, я от мамы взяла это, да, я от папы взял то, я от мамы это не хочу брать, я так себя не веду, и от папы. То есть, это, это реально такая глубинная работа, с чем можно работать. И мы ответили на. Те три главных вопроса, которые мы сказали, но я вам сказала, что будет бонусная такая штучка, это что вам жизнь будет перед вами ставить. Вот, знаете, ведь не зря приходим мы все в разные даты рождения, разные энергии получаем от разных планет, от Вселенной, и еще и проявляем их по-разному, потому что у каждого есть какие-то определенные кармические задачи. И вот хочу сказать, что как раз то, что Лариса последним говорила, вот и ну, и предыдущим тоже, поверить в себя, вот очень важно поверить в себя. Но знаете, я верю в себя, ха-ха, ха-ха, на какой основе, да? Для этого должна быть база, основа, основана, все должно быть на знаниях. Не на каких-то там, вот я где-то там, Вася мне сказал, Маша мне показала. Нет, а конкретно надо изучать. Кармические законы очень много. У нас на странице в Инстаграме, в Телеграм есть у Ларисы, и у меня есть Телеграм свой, и на страницах в Инстаграм у нас есть прямо вот 10 этических правил поведения на Земле. Там очень много можно познать, где вы нарушаете, какие законы и к чему это приводит? Вот это очень важно. Причина следствия, потому что нарушая определенные законы Вселенной, природы, вы получаете ну, то, что получаете. Вот так вот. И это не наказание, ведь хорошие действия возвращаются к вам хорошими действиями. И поэтому... Когда вот такой человек, маг, волшебник, мы так и будем называть, да, на, на правильной основе начинает верить в себя и начинает действовать, то это будет у него жизнь улучшаться. А если вот будет сидеть вот со своими идеями, я такая умная, я прям такая вот, я все знаю, все они меня недостойны, вот это вот гордыня, ну это ни к чему не приведет, знаете потом не жалуйтесь, или потом вот эта обида на всех, как я вот приводила пример, да, или вот, о, меня вот никто не понимает, я прям такая страдалица там в одиночестве. Ну, про мужчин, кстати, то же самое, может быть, они не так ярко выявляют свои чувства, но, в общем-то, то же самое. Поэтому вот это вот начинать действовать, а не сидеть на основе О правильних знаниях, а правильних знань, не сидіти в гордому одиночку і вскармлювати свою гордину. Вот це важливий момент. Лариса, розкажи ще що небудь. Можешь, знаешь, додати про те, що дуже важливо для одиничок, і дійсно, от прям. Доповню тебе, да, що дійсно треба 10 цих правил життя на землі вивчати світобудову будову вивчати, і мені здається, що дуже важливо для одиничок відкрити свої власні таланти. От е е е дуже часто вони можуть. М Якби не визнавати цю свою магічну складову да, і відвертатися від неї. А якраз їм і треба звернутися туди, треба е -е -е, пізнати себе, да, треба розібратися. А які таланти, тому що одиничок це ну, такий знаєте, дуже великий внутрішній потенціал на реалізацію будь-чого. І саме головне – розібратися, в чому ж ви талановиті. Бо взагалі в цілому це можуть бути дуже різносторонні люди, але щось краще виходить, а щось більш так, так би мовити сховано. Да? І треба визначити, а що саме мені підходить, от які в мене здібності, до чого моє серце да якби лежить? Що я можу максимально класно розвивати, і оце розвивати. Да? Тобто, треба посилювати свої сильні сторони, але ж для цього треба знати свої сильні сторони. Да, правильно, и надо знать не только свои сильные стороны, но и также слабые стороны, и это очень важно, и научиться управлять ими, а не делать вид, что их нет, это да. Же понятно, да, и вот была на консультации женщина, вот прямо про нее рассказываю, я ее вижу, мало того, что я посмотрю по матрице, души, что она из себя представляет, и понимаю, что вот каждое ее действие, подтверждение вот этого всего, она говорит, нет, такого у меня нет, это просто, вот, знаете, это же вот та темная сторона, которую человек не замечает. Поэтому найти все свои сильные и слабые стороны это первоочередная задача. Это если кто-то рядом с вами, вы не можем сказать, ищи свои такие стороны. Нет. Вы можете, если человеку действительно интересно, почему у него там что-то не так складывается, отправляйте к нам на консультацию. А если вы такой, то давайте вперед надо приобретать эти знания это очень важно потому что управлять этим всем это не так-то просто понимаете как этому надо учиться и также к этому еще вот знаете про, опять же про вот эти магические свои способности их же можно направить в две разные стороны Лариса расскажи пожалуйста куда их можно направить ну вот э, э, то что мы разбирали перед этим да вот Оце... ліхачество, обмани, і хитрощі, маніпуляції, да, і робити ну, можна сказати гадості людям, да? але ну, знаєте, коли я роблю комусь гадость і радію і злорадствую сама, да? щось, наприклад, собі якусь користь, але шкодячи іншим. А можна навпаки робити. Знаєте, благотворити собі і благотворити іншим людям. Це ж дуже важливо. Да? Це все одно, що знаєте, як кажуть, магія буває чорна і біла. Насправді немає ніякого кольору, немає ніякого кольору. Намір, намір оце замальовує магічні ці дії, магічні ритуали. Да? Тобто, з яким наміром ти це робиш? Якщо ти щось хочеш зробити хороше собі, собі, то це біла. Магія. Якщо ти навіть думаєш, що це хороше, ти хочеш зробити комусь іншому, без дозволу, не питаючи, чи, чи людина згодна чи ні, це чорна магія. Розумієте? Тобто, І це дуже важливо, тому що саме маги, да, люди одинички, вони народжені цими, магами. народжені цими магами. І їм треба саме перше усвідомити, що в них є така характеристика, все, точка. Їм треба вірити в це. І потім перевірити да, в своєму житті в побуті, в своїх спілкуваннях і подивитися, як вони впливають на людей, і визначити де в них, так би мовити, темна да, сторона темна магія, а де в них світла магія? Світла магія це завжди на творення, творення благ, творення добра, творення любові, бо Бог це любов. А все, що ви нав'язуєте іншим, бо ви вважаєте, що інша людина має робити саме так, як ви вважаєте, то оце якраз егоїзм і це темна магія, бо ти бо ви можете знаєте, внушати іншим те, що може вони не хочуть робити. Итак, у нас остается буквально две минуточки. Я хочу сказать, что это мы только начали рассказывать про таких людей. В следующий раз мы расскажем вам, как дети, вот что делать с такими детками. Это очень важный момент, потому что это особенные дети. К ним нельзя воспитывать так, как мне нравится, чтобы был ребенок удобный. Ой, нет, погодите, а то потом будет у вас масса проблем. И третий эфир будет на эту же тему. Но если у вас такие сотрудники или как найти подход к людям с такой энергией. Особенно это будет полезно тем, кто занимается привлечением клиентов для чего-то. И когда вы узнаете их дату рождения, вам проще будет найти подход к этому человеку. И на этом мы заканчиваем. Если у вас остались какие-то вопросы, пишите в комментариях. Возможно, вы знаете тех людей, которым будет эта информация очень полезна, пожалуйста, делитесь ссылкой на это видео, потому что чем больше рядом будет счастливых людей, тем, что будет с нами, как вы думаете по закону кармы, Лариса, скажи последнее слово. И будут счастливы. Все будут счастливы. На этом заканчиваем. Счастливого вам дня.